Доброго времени суток! Приветствую вас на своем канале. Для тех, кто меня не знает, я представлюсь. Меня зовут Лариса. Для тех, кто меня знает, мой огромный пламенный привет. И огромное, как всегда, в начале мое искренне благодарю за то, что вы со мной, за то, что вы ставите мне лайки, пишите комментарии, присоединяетесь в мою группу Telegram. Огромное вам мое искренне благодарю. И сегодня очень интересные энергии витают. Знаете, какие? Ритм шаманского бубна. И почему-то мне сегодня захотелось, случайно, не случайно, посмотреть, о чем стучит шаманский бубен для вас. Как вам тема? По-моему, интересно. Кому отзывается, смотрим сигнификацию. Ну что, вспомним, как вас зовут, когда вы родились, что-нибудь очень интересненькое о себе. А также вспомним, что расклад общий. И если что-то пойдет не совсем как хочется, нужно перепроверять. Волшебные какие-то энергии сейчас, завораживающие такие. Мне очень сложно передать. Какие-то прям ритмы шаманские. Сигнификация. Да я думаю, на какой колоде. Что-то они притихли все. Ну, понятно. Будем смотреть на безумном лунном таро. Или таро безумной луны. Ну, неважно как. Короче, все как надо. Где шаманы, там транс, там безумие. И там информация. Ну что, поехали? Кто ко мне зашел на огонек свечи? Практически в моей ночи. Сейчас. Ну что, мальчики, девочки, все на месте. И это хорошо. Угу. Интересно. Знаете, я вот так сейчас сделаю, потому что эта линия все-таки больше мужская, а вот 3 следующие карты, они больше к женщине относятся. А вот это к чему? Итак, ко мне пришли мальчики и девочки. Привет, огромное благодарю, что вы все со мной. Я обожаю, когда энергии перемешаны. И мужская энергия всегда добавляет огоньку и такой интересной интересности. Так вот, зашли ко мне мужчины, которые искусные манипуляторы, которые маги и волшебники, но они маги и волшебники больше всего по части любви. Но дело в том, что маги и волшебники, что-то сегодня с вами случилось, и вы понимаете, что что-то идет не так,
Что-то ваша магия, или как там, скажем, ну, интуиция, наверное, тоже, а скорее всего манипуляции. Что-то пошло не так. Почему я так говорю? Посмотрите, маг одной ногой наступил на что-то непонятное ему, из которого он никак не может вылезти. И там еще он чего-то такое в кубке увидел, тоже непонятное. И он пытается рассмотреть, а что это такое? А как это могло случиться? И вы, мальчики, которые меня смотрят, или девочки, которые смотрят рядом с вами, такие мальчики, которые поняли, что вляпались в любовь. И они бегут от этого, причем им пофиг, как они бегут. Есть там под ногами земля, или там болото, или лужи. И они бегут даже не на своих ногах, а на ходулях. Улепетывают от этой самой влюбленности. Ну, тут не все можно показать, я так прикрою пятую точку. Девушки, женщины, мои хорошие, красивые, любимые, а вы завершили ту самую 4 кубков. Вы говорите, да ну и нафиг, ничего интересного там нет. Вы завершили это все и повернули тем самым колесо фортуны. Повернули его туда, куда вам хочется. Но вот что самое интересное, вы считаете, что вы закончили и ушли от этого, и мужчина бежит, как от ладана от любви. И думали, что все хорошо и замечательно, но на самом деле нифига вам не хорошо и не замечательно. Мальчики меня смотрят или девочки, это без разницы. Потому что когда вы уходили и показывали язык, так скажем, на тебе, я пошла или пошел, потому что мне уже все остофигело, скажем так. На самом деле вас привело к 9 мечей. И вы сейчас сидите такие и говорите, блин, а что мы наделали-то? Что я наделала? Или что я наделал? А там какая-то хрень непонятная вам еще в ушко и поджуживает. Ну ты же сама хотела, ну ты же сам хотел, ну ты же сама решила, ну ты же сам решил, тебе же ничего не надо. А в ногах котик. И котик этот дурной какой-то. Он вообще не понимает, что происходит. Он, этот кот, спать хочет, чтобы все было нормально. А что-то хозяин или хозяйка нифига не спят. И он ничего не понимает, этот котик. Что тут случилось? Вот. Какие-то известия вы получили. Прилетели эти известия, после которых известий вам захотелось все снести на своем пути. Какие-то преграды. Женщина тут вообще королева мечей с окровавленными мечами стоит, говорит, не подходи, а то зарежу. Ой, все это буйство, сумасшествие из-за любви. Туз чаш. Ребят, что с вами происходит там, а? Ну, видно, не просто так сегодня шаманский бубен бьет в бубен. Я сегодня еще карту дня на вчера начитывала. Там тоже очень интересные вещи шаманские вышли. Хорошо. Поехали. О чем?
Шумит. Не шумит, стучит в набат. Шаманский бубен для вас. Для тех, кто меня смотрит. Кстати, сигнификация. Я ничего не поняла, что я рассказала, кроме того, что вы куда-то убежали, и нифига вам не здорово. Отпишитесь, пожалуйста, кому отозвалась эта сигнификация. Куда, кому, чего стучит шаманский бубен. Угу. Да, действительно. Произошел какой-то разговор. Либо вы на пороге какого-то разговора, потому что карты Таро – это несколько дней до или после. Пространство времени не имеет. И вот вам говорят, что через какой-то разговор, который был, есть или в ближайшем будущем произойдет, вы из пятерки жезлов, то есть из ситуации, когда у вас практически не было энергии, и вам не хотелось от слова совсем никуда ничего двигаться, вы выходите, очень сложным путем шли, но вы выходите к Солнцу. И к Солнцу выходите вы не просто так, а вы выходите, потому что были совершены какие-то действия, но действия, хочется сказать, воздействия. Потому что вышла карта мага, да, это человек, который умеет владеть своими энергиями, который не распыляется, который мудро к этому подходит. И вот какая-то ситуация, которая очень долго не складывалась и отбирала много энергии, наконец-то при каком-то важном разговоре разрешится в то, но не без вашего участия. То есть, кто такой еще маг? Это дипломат своего рода. Человек, который умеет договариваться. И вот вы, те, кто меня смотрит, вы как умные, дипломатичные люди, умеющие правильно что-то сказать, кому-то как-то что-то донести, вы выходите в очень хорошей солнечной энергии. И то, что стояло на месте и не двигалось, но при этом было очень ценным, наконец-то начнет потихонечку, не сразу, но начнет свое продвижение. Смотрите, тут вышла императрица, король жезлов и король чаш. Это вы, поскольку вы разные меня смотрите. И это все первые люди, да, которые вышли, не считая мага, фигурной карты. Это вы. Девочки, вы у меня в энергиях императрицы. Императрица, напомню, это женщина, которая собрала всех королев в себе. И это то же самое практически, как и маг, то есть все энергии вам подвластны, и вы умеете, знаете, как ими распоряжаться. И вот вы говорите, с людьми жезловыми я буду жезловой, с людьми кубковыми я буду кубковой. Если будут другие энергии, я буду с другими энергиями. То есть, как с вами, так и вы. Если меня смотрят мальчики, то в принципе то же самое. Вы либо жезловы, либо кубковы, либо вы можете быть и теми, и другими, еще какими-то, потому что все-таки первая вышла карта мага. И всю эту энергию разную, то есть здесь могут быть разные люди, а может быть один человек, который меня смотрит, имеет разные энергии в зависимости от времени и обстоятельств. Да? И вот вы говорите, что имея разные вот эти вот моменты, вы готовы вы готовы проявить к некой женщине-императрице, она же жезловая королева, чтобы по страшному суду, то есть по справедливости,
повернуть, или вернее развернуть ее к себе. Почему я так говорю? Потому что здесь женщина ушла, или уходит, или уже на выходе. И о чем стучит вам бубен? Я же говорю, странная энергия. Бубен стучит вам о мистере Дьяволе. И что конкретно? А стучит он о том, что он больше не может, что у него горит под ногами земля. И что он принимает очень важное решение закончить с какими-то весельями, удовольствиями по тройке чаш. Кто-то решил закончить с треугольниками. И это все решение принимается потому, что он имеет чувство к одной королеве чаш, с которой долго подвешивал ситуацию, не давал энергию, скудный был обмен, тяжелый путь. За этой женщиной он просто наблюдал. И карта Верховной Жрицы легла под картой мага. То есть, в принципе, с равными энергиями женщина. Смотрите, те, кто меня сейчас смотрит, тут два направления. Либо это, я сейчас говорю о мужчине, который меня смотрит, и вам разговор о некой женщине, которую вы готовы вернуть и развернуть к себе. Либо я сейчас говорю для женщин, которые сами являются в энергиях императрицы, верховной жрицы, и которую мужчина хочет также развернуть к себе, потому что вы ушли. И о чем стучит бубен? Что вы должны знать, если смотрят меня девочки? Некий паж мечей, то есть в данном случае, может быть, сам как паж, но имеется в виду, что несколько инфантильный, может быть, не двигающийся, долго что-то решающий мужчина, либо, может быть, ну, пажи еще могут показать возраст, да, там чуть мало уже вас. Вот. Так вот, действительно, этот человек находится сейчас в трансформации по карте смерть, и он принимает решение развернуться в вашу сторону, чтобы получить по девятке чаш удовольствия и прийти в десятку пентаклей с некой королевой пентаклей. И либо сделать вас королевой пентаклей. Если смотрит меня мужчина, то это вы сами принимаете решение некую женщину, которая в вашем окружении имеется, и которой вы питаете чувства, предложить ей семью по десятке пентаклей. Это все-таки карта еще и семьи, не только про деньги. Тем более, что рядом легла королева пентаклей. А что вдруг-то? Надоело бороться, говорят. Вот сейчас пойдет информация такая, что мальчишки, переворачиваются на себя, я буду говорить для женщин. Почему? Потому что захотелось вас посадить в баночку, захотелось себе заполучить, прикарманить, как угодно назовите. И он действительно собирается двигаться в этом направлении и готов сражаться со всякими там гадюками, змеями и так далее, и не знаю, как сказать. Ну, в общем, какими-то непонятностями для того, чтобы добиться вашего расположения. Ему плохо без вас.
В вас сила, в вас энергия. Вы то, что ему нужно. Он чувствует этот огонь, который вы держите в себе и не пускаете. И он с кем-то разговаривает на эту тему, с кем-то обсуждает. И ему плохо. У него разбитое сердце. А также может быть разбито сердце у вас. И он это понимает, что он когда-то вам разбил сердце, королева мечей, и вы сейчас холодны в его сторону. И ему придется очень сложно, но он будет пробиваться в вашу сторону, будет двигаться хоть и медленно, и будет разрушать все то, что вы себе создали. Свой мир, свой дом, ваше отшельничество. Вы очень ценны этому человеку. Но он император, вы императрица, выходили, он император, он говорит, мы одинаковые. Мы в одних энергиях. Как она владеет своим миром, так и я владею своим миром. И это по справедливости. Иерофант. Он готов лететь, он понимает, а может быть мечтает или думает о том, что вы ждете, сидите его. Он понимает, что легкий путь не будет, что ему придется сражаться за это. Но он принял решение, и он хочет взять этот свой шанс, поговорить с вами, чтобы закончилась вся прошлая неурядица, чтобы уйти оттуда. И по правосудию, то, что было, может быть, иллюзией или мечтами несбыточными, то, во что он просто не знал даже как, что, чего. То есть то, что было по хитрости, обманом, все это сделать, все, закончить с этим раз и навсегда. И тем, кто, может быть, в уши шептали, я тут могу сказать, что, может быть, слишком много советчиков было, и кого-то человек послушал, и он готов всех этих советчиков отогнать от себя. Он говорит, я помудрел, я вырос, я понял, осознал. Я посмотрел правде в лицо и посмотрел на самого себя. Я обнулился и готов прилететь. И готов разговаривать, чтобы повернуть колесо фортуны, десятку кубков. Закончить с башней, закончить с тем, что все разрушено было, восстановить. Он понимает, что на это нужно будет время, и какое-то время будет зависеть только все от него. Он готов вкладываться в эти отношения и готов ждать. Очень интересно. Думаю, вам это было услышать. Но я хочу посмотреть еще, что вы думаете по этому поводу. У меня вопрос такой к Чиколе. Чиколе? Нет, не Чиколе, а Безумной Луне. Чиколе у меня в голове, потому что хочу эту колоду купить. А что так повлияло-то резко на этого человека? Королева жезлов. Знаете, повлияло на него то, что он очень долго закрывался, он не хотел слушать и не хотел понимать и принимать то, что он свою любовь не принимал, он свои чувства не принимал. И он думал, что уйдя, отстранившись, он это все забудет, и ему ничего больше не надо будет. А показалось, что сильно не хватает вас. И по справедливости он хочет этого. Он реально понял, насколько вы дороги, как тяжело без вас.
Он готов работать над отношением, вкладываться. Он, правда, не знает как. Он сейчас с закрытыми глазами пробирается сквозь бурелом своих же мыслей. Но он готов. Король Пентаклей принял решение о построении чего-то стабильного. Угу. С королевой Пентаклей. Король, королева. Окей. Девочки, давайте посмотрим вас на другой колоде. Хочу вот на эту красивую посмотреть. А вы хотите этого? Вам это надо? Вы говорите так. Я готова поговорить, я готова пообщаться, я готова послушать, что этот человек мне скажет. Да, у меня тоже есть некие чувства. Но я сейчас не та простушка королева кубков, которой можно навешать было лапши, которая была готова практически на все ради этого человека. На сегодняшний день я верховная жрица. А верховная жрица – это женщина, которая мудрая, которая держит свои знания при себе, которая умеет считывать всю информацию. И поэтому ей будет несложно понять, прочувствовать, насколько человек будет искренним. О чем шумит для вас бубен шамана? Ну, действительно, этот человек уже держит в голове дорогу к вам по справедливости и для построения чего-то нового. Ему плохо. Ему плохо без вас, и он решил с этим закончить. Угу. А мне вот интересно знать, как высшие силы видят истинные причины его решения. Это кто? Знаете, а дело в том, что действительно истинная причина в том, что он хитрил, подвешивал ситуацию, никуда не двигался по одной простой причине, что он действительно боролся со своими чувствами. Но справедливости ради надо сказать, что энергии, которую давали ему вы, ему никто больше не дает. И эта энергия ему очень нужна и необходима. И он готов сражаться за эту энергию. Вы его солнце. Не зря я сегодня одела принт солнца. И здесь солнце вышло. Вы его солнце. И он вас, ну, если не любит, то влюблен точно. Жесткая трансформация. Принцесса мечей, принцесса, а это кто такие? Жесткая трансформация. Карта десятка кубков после трансформации, то есть построение семейных отношений. А кто это принцесса мечей? Ну, это могут быть младшие члены семьи, может быть, братья, сестры, может быть, дети, не знаю. И что? Вообще вокруг этого человека очень много женщин. Они разные. И жезловые, и мечевые, и кубковые.
И все это такое. Он говорит, много вокруг меня женщин, и есть с кем наполниться, есть от кого взять энергию. Ну, обнулил. Понятно. Он говорит, да, вокруг меня много женщин есть, было, не знаю, может быть и сейчас. Но дело в том, что все эти женщины, они его не могут девятку кубков наполнить. То есть он не может получить истинное удовольствие, истинную энергию от этих всех женщин вокруг. И он говорит, я готов обнулить эту ситуацию и прийти к императрице, к истинной женщине, именно той, от которой я когда-то ушел. И она теперь стала ко мне холодной, а меня это просто убивает. Ну ты же ушел. Да, говорит, я ушел, треугольник был. Теперь мне тяжело, она отдалилась, она не дает мне энергии. А я все жду свою королеву Пентаклей, свою любимую королеву кубков. Я, говорит, нищий без нее, без ее энергии. Мне нужна энергия. Король жезлов без энергии. И он принял решение выходить из своих меч, делать мечтам своим башню, не сидеть в разбитом сердце в отшельничестве. А он вспомнил, что он все-таки император и король Пентаклей. И говорит, все, хорош, я больше не связываю себе руки, ноги. Я выхожу из этого состояния. И я делаю выбор на любовь. В прошлом это было по-разному, с разными, и больше 3, и больше 2. Но сейчас по справедливости я понимаю, что счастье можно приобрести по справедливости и финансовую, и всевозможную, только закончив с этими всеми треугольными отношениями, или когда их много разных и просто смена, что только Верховная Жрица имеет возможность мне дать ту энергию, которую мне даст для моего роста. Вообще-то перекрылась уже карта, но тут на дне вышел дьявол, 10 пентаклей. Мне это не очень нравится. И шанс туза пентаклей. Слушайте, а не прикрывается ли этот человек или не собирается ли он прикрыться чувствами в вашу сторону, чтобы получить какие-то блага для себя? И не знаю, та же самая энергия, это тоже богатство. У кого-то, может быть, напрямую с финансами связано. Ты правда ее любишь? Страшный суд. Еще не делание. Но мы поняли, что у тебя нет энергии. То есть ты только идешь за энергией. Я, говорит, решил, что мне нужна она. Для чего? Закрывается. Не хочет эта колода нам говорить. Окей, мы сейчас все равно это посмотрим. О чем стучит шаманский бубен? Для чего ты идешь к этой женщине? Она моя любимая, она мне нужна, у нее энергия, я хочу поговорить. Она моя императрица. В чем дьявол? Такое впечатление, что он вообще не в себе. То люблю, не могу, я так решил, то вдруг все подвешивает, дьявол показывает. Высшие силы, зачем он идет? Ну, он имеет чувство. И он не то что идет, он хочет прилететь, баночку вас посадить. Готов сражаться за вас. Плохо ему без вас?
Такое впечатление, что какая-то фигня. Вот у меня с утра поставлена, вот выпала карта, я ее поставила. И вот сейчас думаю, случайность и не случайность. Подумай об этом. Посмотрите, какая карта. Видите? Руки и там энергия. Ему нужна ваша энергия. Да. Ваша ценность в этой энергии. Ваша сила в этой энергии. Для чего она тебе, эта энергия? Для десятки пентаклей. Девятка пентаклей, десятка пентаклей. Завершить с чем? Выйти из умеренности в солнце. У нее, говорит, вся энергия. Без нее ничего не получится. Он на вас и пентаклевая королева, и кубковая королева, и верховная жрица. И говорит, она ушла. Я только могу за ней наблюдать. Ну, кто-то разговаривает, умеет. Ну, в смысле, может. Я, говорит, не могу, мне без нее трудно идти. Я, говорит, все, я думал, сидел, думал, и я так решил. Мне, говорит, нету без нее сил. Что вам делать? Совет, если придет этот товарищ. Давайте так, если он вам не нужен, и вы ушли окончательно, что вам делать? Ну, ушли и ушли, не будьте в иллюзиях. Вы выбрали верный путь, да? Да, по страшному суду. А если вы не ушли, и к вам он придет, то как вам поступить? Ну, во-первых, посмотрите, понаблюдайте, послушайте, с чем он придет. Свою энергию пока придержите. Побудьте на расстоянии, понаблюдайте за всем этим. Да, потому что он может прилететь, там много чего наговорить, а потом опять будет вот такая фигня. Сидение под деревом, как говорится, в отшельничестве. И еще вам говорят, если он идет только для того, чтобы вы ему помогли в чем-то, в той же самой энергии, или, может быть, финансовой помощи, еще ли какой-то, вам говорят, что не стоит это делать, особенно если вы это раньше делали, потому что его императорство, то есть его возвышение в этот сан императора, по справедливости, по иерофанту, это кармическая отработка, и она лежит как раз именно и заключается в том, чтобы он сам боролся и вылезал из своей десятки жезлов и разбитого сердца, чтобы он сам решал, каким образом ему проработать и взять этот шанс, чтобы уйти от прошлого безбашенного какого-то поступка по хитрости. Угу. Где было все разрушено, и любовь, и отношения, и дом. А если вы вступите, то что? Нет, вам нельзя вступать в это. Угу. Проявляйте мудрость. Вот когда он обнулится и повернет колесо фортуны из прошлого непосредственно к вам, и будет эту башню так между вами, как говорится, склеивать, лелеять, холить, вот тогда что? Ну, то есть вам впрягаться не надо в эту историю, если только для того, чтобы вы там помогли. Так, если он сам пройдет, он придет к вам? Да или нет? Вот когда, понимаете, в чем дело? Вот он идет к вам за энергией, да, по семерке жезлов, ему действительно вас не хватает. Потом показывают, если вот это все пройдет, да, и станет королем пентаклем, то после этого он закончится своими вот этими кубковыми амбициями, состояниями. Угу. Вы ему все отдадите,
а потом он отдалится и улетит. Это просто будет манипуляция. Вот о чем стучит шаманский бубен. Не поддаваться на провокации, не поддаваться на то, что вам будут там, может быть, в уши песенки петь. Это ваша проверка. Для чего вас проверяют? Чтобы повернуть колесо фортуны, чтобы вы ушли от дьявола, обнулились. И вот тогда к вам действительно приходит настоящий император с 10 чаш. Именно такой, о котором вы ждали, мечтали. Он приходит к вам от высших сил в подарок. Так высшие силы решили, что именно только через проработку вам дадут шанс выйти вот в это новое, встретить нового императора настоящего и так далее. Либо этот, может быть, человек, он просто должен пройти свои трансформации, сам себя, как говорится, поднять до короля Пентаклей, и только после этого в обновленных энергий он может к вам прийти. По-другому это все хитрости, обманы, манипуляшки. И все это закончится достаточно не очень. Вы будете очень сильно огорчены. Потому что вы подумаете, что к вам с открытым сердцем и истинным желанием, на самом деле разбитое сердце и разбитый дом по 10 мечей. Поэтому держите, пожалуйста, этого товарища на расстоянии, сильно не вкладывайтесь. Трансформация для него, и пусть он эту трансформацию проходит. Жрица в это не входит, не влезает, от слова совсем. Жрица, значит, умная женщина, интуитивная. Свою энергию не разбазаривать. Вот и о чем были. Теперь я поняла, потому что у меня сначала такая путаница шла, я не понимала вообще. Если так все хорошо, зачем этот бубен стучит для вас? А если не так все хорошо, чего мне тут про любовь, морковь и так далее? Так, совет. Вообще, будет интересно узнать, для кого я делала сегодня расклад. Очень интересно. Совет от Вселенной. 2 карты вышло. Так, знаки Вселенной. Вселенная подаст тебе знак, не пропусти. И наслаждайся моментом. Прекрасное время для вас. Вот кто своими делами занимается, кто там в своем дзене, так и продолжайте. Занимайтесь своими делами. Вот. Скоро черная полоса закончится. Чему-то еще хочу. Прислушайтесь к велению сердца. Ну, вот действительно. Что вам сердце диктует, ваше подсознание, то и делайте. А вообще, знаете, путанная какая-то все-таки история. Нет, если кто-то понял о чем, то напишите там, это история про нас. Или да, я поняла, о чем это было мне. Вот если вы такое напишите, я буду вам очень благодарна, чтобы другие слушатели могли почитать и понять, насколько резонирует и о чем этот расклад. А мне вот интересно, вот это вот протянутые руки энергии, это чьи протянутые руки энергии? Это энергии женщины просят энергию, мужские руки, или это мужчина энергию женщине дает? Это чья энергия? Мужчина и женщина? Женская энергия. Вот опять, видите, вы такая рассудительная, умная шахматистка, почему-то хочется сказать, женщина, которая знает, как, что, чего, куда и как. Нужна энергия этой женщины. Для чего 10 пентаклей? Видите? Да, ему тяжело без вашей энергии. То есть карта опять повторяет, больше смотреть эту тему не буду. От слова совсем она не нужна. Это, короче, мужские руки, которые очень ждут вашей женской энергии. Видите, как заволновалась, даже закоптила. Не понравилось, что мы раскрыли его план. Все, на этом будем заканчивать. Ставьте лайки, пишите комментарии, присоединяйтесь к группе Telegram, приходите на личные сессии, перепроверять, проверять. Если кто-то не может там по каким-то своим личным или еще каким-то моментам разобраться и, ну, может быть, кто-то закончить никак не может, а хочет, или еще что-то, мы и с этим разберемся очень легко и просто. Я не только таролог, я еще психолог. Института Mind Processing – это новое направление психологии.
которая еще только-только находится на стадии развития изучения. Это очень интересно. И все практики, которые я провожу с людьми в сессиях, они все рабочие и эффективные. На этом я буду заканчивать. Люблю вас. Пока-пока.